Третья книга Царств, 1 стиха, 19 глава, с 1 стиха по 8 стихи. Вы думаете, я смогу читать, чтобы было понятно вам? Или кого-то другого позвать? Кого-то позвать, да? Хорошо, я буду читать. «И пересказал Ахав и Изавели все, что слышал Илия, в том, что он убил всех пророков мечом. И послала Иезавель посланница к Илии сказать: пусть то и то сделают мне боги, и еще больше сделают, если я завтра к этому времени не сделаю с твоей душою того, что сделано с душою каждого из них. Увидев это, он встал и пошел, чтобы спасти жизнь свою. И пришел в Вирсавию, которая в Иудее, и оставил отрока своего там. А сам отошел в пустыню на день пути, и пришедший сел под можжевеловым кустом, и просил смерти себе, и сказал: довольно уже, Господи, возьми душу мою, ибо я не лучше отцов моих. И лег, и заснул под можжевеловым кустом. И вот ангел коснулся его и сказал ему: встань, ешь. И взглянул Илия, и вот у изголовья его песчаная лепешка. Печеная лепешка. Печеная лепешка. Я раньше правильно произносил. Слышал, что-то там в зале решили изменить. Печеная лепешка. Печеная лепешка. И кувшин воды. Он поел и напился. И опять заснул. И возвратился ангел Господень во второй раз. Коснулся его и сказал: встань, ешь, ибо данная дорога перед тобой. И встал он, и поел, и напился, и, подкрепившись той пищей, шел 40 дней и 40 ночей до горы Божией Харива. И вошел он там в пещеру, и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илия? Я сегодня проповедую на теме разочарование, дьявольское орудие уничтожения. Тема разочарования, дьявольское орудие уничтожения. Разочарование, дьявольское оружие уничтожения. Конечно, есть сотни путей и способов, как дьявол старается уничтожить нас. Но иногда я удивляюсь. Люди, которые могли одержать потрясающие победы в каких-то эпохах и в каких-то этапах своей жизни, так легко падают. Даже когда нет борьбы, без боя. Часто ты видишь человека, который сделал огромнейшие вещи, огромнейшие подвиги для народа, для себя, в своем бизнесе или, в своей жизни, для своих детей. И вдруг какой-то маленькая вещь. И ты видишь, человек падает. Я вижу многих студентов, которые закончили школы золотым медалью и не доучиваясь в университете. Вроде бы самое трудное уже позади. На первом курсе на отлично закончил. Второй курс, третий курс, ищешь его, уже не находишь его. Что составляет человека начать что-то и не закончить его? Что составляет студента начинать учебу и бросить в середине? Я видел бизнесменов,
которые прошли через такие горы препятствий, которые проходили через невозможные обстоятельства, куда невозможно другим ступать, они ступали туда и шагали вперед и побеждали. Но вдруг что-то происходит, братья. Этот же бизнесмен, вроде бы, совсем безобидная ситуация. И смотришь, его уже нет. Сдался, упал, споткнулся. Его нет. Был вчера, его уже нет сегодня. Слушай, ну что составляет нас? Начинать что-то и не довести его до конца. Что это? Ну, за дьявольское какое-то оружие. Что это за явление такое? Человек начинает писать диплом, но курсовую работу бросает. Что это такое? Что заставляет нас начинать с семьи и прервать его наполовину. Но что заставляет женщина, которая всю жизнь мечтала о замужестве, прожить всего лишь 1 год брака? Ну что это? Что так мрачно воздействует на мужчин? Сказал жену всю жизнь. Дошло до этапа радости, его первый сын родился. Или жена беременна вторым ребенком. И что-то его сдвинул с семьи, и он пошел куда уже неизвестно куда. Ну что это? Дело в том, что на пути каждого успешного человека дьявол выставляет массу преград, массу препятствий. Спросите у любого успешного политика, сколько он преодолел препятствий и преград, он вам скажет. Спросите у любого бизнесмена успешного, он расскажет вам, сколько ему пришлось преодолевать преград, препятствий. На пути всякого любого человека, серьезного, успешного, массу преград. Но как показывает практика, как показывает опыт, когда человек преодолевает все другие препятствия, и у дьявола уже нет орудия или средств борьбы против него, он использует одно из самых его коварных орудий. Разочарование. Устал бороться, не могу, все, брошу. Тяжело. Много сражался, много побеждал тоже. Но дьявол тебя не напоминает о твоей победе. Он тебе говорит, тебе тяжело, ты устал, ты много сражался. Брось. Hello! Шибусака. Я молюсь, чтобы после этой проповеди сегодня, чтобы дьявол тебя не поймал на почве разочарования. Ни в личной жизни, ни в общественном, ни в бизнесе, ни на работе, ни в твоем карьере, ни в твоей семье, ни в твоем служении. Слушай, если стоит чего-нибудь начать, то стоит закончить его. Филиппийцам 1:6 Бог говорит нам, ибо верен Бог, который начавший вас, который совершит. Бог, начавший добрые дела в вас, Он верен, чтобы совершить. Братья и сестры, я говорю, вообще, какое доброе дело? Было ли что-нибудь доброе? Было ли что-нибудь хорошее в твоей жизни когда-нибудь? Это Бог начал. Положил основание, положил начало. Пойми, дорогой мой, если Он начал это доброе дело, доверься Богу, что Он совершит его также хорошо. Если Он дал тебе
wyjść zamąż, dawersa Bogu, że on sokrani twoją семью. Если он спас тебя, доверься ему, что он тебя исцелит. Если он спас твоего мужа, доверься ему, что он спасет твоих детей. Если он спас твоего сына, доверься ему, что он спасет твоих дочерей. Если он спас тебя, доверься ему, что он спасет твоего мужа. Потому что Бог, он не инвалид. Бог, когда он что-то начинает, он завершает. Бог не есть неудачник. Бог, когда он что-нибудь начинает, он приводит к концу. Но проблема, почему порой кажется нам, что он не закончит, а вот то, что он начал, заключается в том, что мы бросили веру. Мы бросили исповедание веры. Мы перестали двигаться. Перестали верить. Перестали доверять. Давайте посмотрим эту ситуацию, которая предстоит, о которой мы читали здесь. 19 глава. Речь идет о муже Божьем под именем Илия. Написано, что слухи действия Илии дошел до Иезавеля. Кто такой Иезавель? Давайте я вам расскажу историю, что здесь происходит. Иезавель была жена царя Ахава. Ахав был царем Израиля в это время. Иезавель была безбожная жена, на которую он женился. Бог запретил им, чтобы они не женились на неверующих, так как он нас запрещает сегодня. Бог запрещает нас выходить замуж или жениться на неверующих людей. Именно поэтому мы организуем этот пикник по субботам теперь. В Галилейском парке 3 часа, чтобы не замужем, одинокие могли проводить вместе время там. Просто познакомиться друг с другом, чтобы они могли иметь возможность слышать то, что Бог говорит, и кого Он покажет. Хорошее. Ахав, я не знал, почему он, я не думал, что такая проблема существовала тогда. Короче, он не взял жену из верующих, из себе подобных. Он решил взять жену от язычества, из неверующего народа. Слушайте, братья, это было его, он был успешным лидером, он был успешным, царем, он вел хорошо. У него хорошо шло дело. Но как только он женился на Изавель, знаете, все начало рушиться. Она потянула его, знаете к чему? Идолопоклонству. И он начал поклоняться не Богу единому, всемогущему. Он так ее любил, пошел за ней и начал кататься вниз. Он начал поклоняться чужим фальшивым богам под именем Ваала. Конечно, Бог есть ревнивый Бог. Бог гневался на него. И Бог искал людей, священников, которые бы проповедовали истинное Евангелие. Потому что была такой же храм, да? Такая же церковь, которая была, когда не было язычества. Но они завезли туда Божий храм, чужие боги. Они сделали из Бога изображение. Ваалов. Они начали поклоняться образом вместо живого Бога. То есть то же самое здание, то же самое церковь. Но они ставили там статуи и эти Ваалов. И начали поклоняться. И Бог искал человека, который мог бы принести настоящее живое Слово Божие. Бог искал человека, который мог бы проповедовать Слово Божие так, как Бог заповедовал. Бог искал человека, который мог бы возвратить народа истинную веру Бога. Именно Бога действующего, Бога Создателя.
И Бог нашел такого пророка под именем Илия. Бог нашел Илию, и действительно он помазал его, чтобы осуществить эту цель. Братья и сестры, есть параллель между историей Израиля и нашей дней. Братья и сестры, если бы всем нам верить в Бога, как наши предки верили. Читайте Шевченко, он просит, умоляет Бога во все его стихотворения. Читайте Достоевского, читайте Бунина, читайте Толстого. Была вера в этой стране. Амин. А каждое поколение Бог ищет людей, которые будут возвращать людей народа Божьего истинное неповрежденное слово. Вы знаете, параллель есть. Бог ищет поклонников, которые будут поклоняться Ему в истине и в Духе Святом. То есть мы не нуждаемся в чужих богов. Вы скажете, ты сам чужеземлец. Я? Конечно. Но чужеземлец, но верит в единого Бога. Верим в Троицу. То есть мы говорим о вере в Бога. Я не принес сюда африканского Бога. Я отвергал его, не я, мои предки еще давно отвергали африканских богов. Мы говорим о живом Боге, об Иисусе, о Боге Отце, о Сыне Его Иисусе, о Духе Святом. Так что мы говорим о вере в единого Бога, в Иисуса Христа, в Троицу. Так что Бог делает то же самое. И почему у нас есть миссионеры сегодня, когда Бог не находит в данной стране людей, которые могли бы стоять, как Илия, провозглашать на весь голос, трубить на весь голос, на всю страну, что есть живой Бог, есть вера в живого Бога, есть Евангелие, которое можно слышать, есть Слово Божье, которое стоит и достойно преподавания людям. И что есть сила в этой Евангелии, чтобы спасать. Что не нужно обязательно прибегать к гипнотизерам. Что Бог еще есть, который может решить проблемы. Что не обязательно прибегать к бабкам. Что есть Бог на небе, кому можно молиться в любом месте. Что не обязательно искать экстрасенсов. Что есть Бог, который жив и действенный, который беспокоится за тебя, который хочет тебе помочь без лишних затраченных денег. И это то, что мы стараемся делать. Но, короче, после того, как Бог дал ему огромное помазание и силу, чтобы провозглашать это слово, эту истину, и вернуть народа к Богу, и Бог дал ему, я не знаю, кто-то говорит, что это не Бог, но, короче, Бог дал ему дерзновение, что он взял, он собрал все эти, пророков, и служители Ваала, то есть этого чужого Бога. Это даже не один Бог, это как буддизм, который имеет несколько богов, миллион, допустим. В Индии, допустим, 3 миллиона богов. Я думаю, это слишком много, допустим. Короче, надо один Бога верить. Короче, это Ваал, это было что-то подобное. Это было что-то подобное. Знаете, что Илия сделал? Он собрал все эти поклонников, всех этих пророков Ваала. Он знал, он был уверен в том, что Ваал это не настоящий Бог, что Ваал это идол. И он знал, что только Иисус Христос единственный, кто может спасти. И он был прав. Вы знаете, что он сделал? Он говорит, давайте сделаем жертву, потому что тогда, когда люди поклоняются Господу, вы знаете, сейчас мы не приносим жертву Богу. Потому что Иисус Христос уже один раз принес жертву за себя. Он стал жертвой, он стал агнцем за нас. Так что мы не приносим Божью жертву, животные. Но в то время Иисуса еще не было. Так что люди приносили жертвы животные. И поэтому он говорит, давайте убьем животного, то есть расколем животного и положим, какой Бог примет эту жертву. Они убили одного ребенка, этого тельца, и они сказали, он сказал, вы воззовите к своему Богу. Если он придет и соберет и пожрет эту жертву, значит он Бог. Но если он не придет, значит его нет.
И он говорит, потом я приду и сделаю то же самое. И вы знаете, они целыми днями взывали к своему Богу, и ни один из этих миллионов богов не пришел, чтобы показать свое лицо, что он принимает их жертву. Но тут появляется Илия, и он молился Богу, он даже усложнял свою ситуацию. Он налил водою, эту жертву, чтобы вода, вы знаете, представляете себе, что вода, ведрами воды, он налил не керосин, не бензин, а водой налил. И все равно молился Богу, что Господь, если ты Бог, я это делаю еще сложнее для себя, чем для них. Пошли огонь, чтобы этот огонь пожрал эту жертву, чтобы показать этим людям, что ты единственный Бог на небе. И вы знаете, что случилось? Бог услышал. Братья и сестры, я стою на этой сцене сегодня, чтобы бросать вызов всякому человеку, кто сомневается. Я и эта церковь, есть настоящая церковь Божья или нет? Я бросаю вам вызов. Я стою здесь, чтобы бросать вызов экстрасенсам. Я стою и я бросаю вызов бабкам и всяким ясновидящим. Кто служит настоящему Богу? Где настоящий библейский Бог или какие-то другие действия? И, скажите любое условие. И я знаю, что Бог, который стоит за Илией, стоит и за нас сегодня. Вот поэтому нам не надо делать особые жертвы или ритуалы, чтобы видеть исцеленного или чудо Божие. Мы только просим у него, так как Илия просил. Мы просим, Господь, помоги этим людям. Господь, исцели этого человека. Господь, спаси этого человека. Мы молимся нашему Богу, потому что он имеет ухо и слышит молитвы. Так что мы не делаем гипностику здесь, что закрой глаза, раз, два, три, четыре, представляй себя 10 лет, 30 лет назад, забудь, что они там делают, свечки и так далее. Нет, мы не делаем все это. Возьмем воду, свечку. Не. Мы служим Богу так, как написано в Библии. Не надо напрягаться. Просто ходи с Богом, слушай Его Слово, и видишь, что Господь тебе говорит это. Ну, ты любишь это, покажи свою любовь. Реальная практическая вера. Хороший. Когда весь народ и Илия убедились в том, что Бог услышал его и показал свою силу, что он слышащий и отвечающий Бог, надо что-то делать с этими лжепророками. Потому что они действительно показались лжепророки. И он взял их, короче, и одним ударом убил 150, да, или сколько было? 450 священников, пророков, лживых пророков. Знаешь, что это, о чем это говорит нам? Это говорит о том, что есть некоторые люди, в любой стране, каждой религии, и в христианстве в том числе, есть некоторые люди, которые служат Богу искренне, которые слышат голос Божий. Когда ты приходишь туда, ты слышишь, и ты знаешь, что здесь Бог есть. Может быть, я это не понимаю, может быть, я не все знаю, но я знаю, что Бог есть там. Но есть другие люди, в любой религии, даже в христианстве, и в любой стране, которые будут использовать имя Бога ради своей корыстной цели. Вы не избежите это никогда. В каждой стране, в каждой религии и в христианстве тоже. И вы знаете, что Илия говорил? Он говорит, теперь вы уже знали, я доказал вам, что я представлял настоящего Бога, а эти, они обманывают вас, они только собирают ваши деньги. Знаете, что он делал? Начали, вы уже убедились, что они фальшивые. И я убедился, и они сами убедились, что они фальшивые. Если бы я был на месте Илия, я бы дал им возможность покаяться. Я бы сказал им, теперь я обращаюсь к вам, покайтесь в своих грехах и перейдете в эту церковь. Или перейдете служить этому Богу. Но Илия делал по-другому. Да. Илия делал по-другому. Это наши только что перевели им, они поняли и обрадовались. Это те, которые не слышат. Короче,
Илья решит делать это по-другому. Догадываюсь, что Илья сделал. Боже, он конечно радикальный мужик. Он собрал все их в одну кучу, 450 пророков, все лжи пророков в городе. И умертвил их. Он убивал всех. Это было законно, в принципе. Потому что там Саул сам был там. И Саул не говорит, что он нарушил закон. Все было правильно. Но вы помните, что сама жена царя привела этих богов и этих пророков в Израиль. Когда она услышала, это о чем говорится в 1 стихе, что когда она услышала, что убили всех ее пророков, даже если они лживые пророки, но она просто разодрала себе одежду, она с ума сошла, она просто не могла это видеть. Знаете, что она сказала здесь? Давайте посмотрим этот стих еще раз. 19 глава, 2 стих. 19:2. И послала Изавель, посланца к Илии сказать, пусть то и то сделают не боги, то ее боги, и еще больше сделают, если я завтра к этому времени не сделаю с твоей душою того, что сделано с душою каждого из них. То догадывается, что она собирается сделать с ним. Не понял. Почему так неуверенно отвечает это? Кто знает? Убить. Она говорила, я сделал с тобой то, что ты сделал с этими пророками. Ты убил моих пророков? Я тебя убил вообще. Пускай. Что она даже поставила себя под клятвою. Что если я это не сделал против тебя, пускай боги меня убьют. Слушайте, братья и сестры, это подобно на время, которое пришло тоже на нашу церковь. Да? Слушайте, братья, после все подвиг Илии, и это не единственный подвиг, который Илья совершил, что он, вынес наружу фальшивые пророки. Кроме этого, слушайте, Иаков 5, 17-18 говорит нам, что Илья, он был обыкновенным человеком, но все-таки он мог закрыть небо на 3,5 года. Он говорит, если я пророк Божий, пускай небо закроется, чтобы дожди не пошли. И вы знаете, что случилось? Бог услышал его молитву как приказ. Он был настолько могущественным и сильным перед Богом, что то, что он просит, он не успевает договаривать, когда Бог совершает его. То есть, как только что он молился, чтобы дожди перестали, они перестали. Слушайте, на самом деле, как шутка, но 3,5 года не было дождей. Это не была шутка, это была реальность. И через 3,5 года опять Илья появился. И говорит, теперь я опускаю небо, пускай дожди пошли. Слушай. И пошли дожди, после того, как эти пророки уже были выявлены наружу. Братья, он был могущественным человеком. Он одерживал крупнейшие победы. Вы не представляете себе, какая это была конфронтация. Единственный пророк Божий перед 450 лжепророками, они могли его вообще убить, уничтожить на месте. Но он стоял. Он говорил за Господа. Он провозглашал истину Божьего Слова. Он стал на вере, на основании веры. Он был десновенным человеком. Он был человеком молитвы. Когда надо было опустить эти дожди, чтобы пошли дожди, он молился. Библия говорит, что он стал на колени, он молился, и он послал своего слуга, иди смотри, дождь идет или нет. 7 раз. Он пошел, говорит, что нет дожди, он продолжал молился. Он послал еще раз, дождь есть или нет. Он пошел, нет дожди. 7 раз, наверное, это 7 дней. Он стал на колени свои и молился Богу. Он был могущественным человеком веры. Он знал Бога.
Oh, kakatelas bezna bogata kim obrazom. Kakatelas be чтобы межаж дали богата ким же образом. Kakatelas be чтобы действительно, чтобы по нашим молитвам, по нашему слову, чтобы Бог действительно не успев слышать нас, чтобы Он уже исполнил нас. Kakatelas be чтобы наши желания стали желаниями Божьими. Kakatelas иметь власть не только на земле, но иметь власть на небе, иметь власть Богом. Слушай, иметь власть перед человеком, иметь власть с людьми, это нищий. Всякий человек может иметь власть перед людьми. Любой президент может иметь власть перед людьми. Но, слушай, это мало, кому дается власть на небе, кому дается власть перед Богом. Мало кто заслуживает, мало кто проявляет достаточно терпение и верность, чтобы Бог доверил ему его власть. Братья и сестры, это действительно труд и труд. Огромный труд, действительно, искание Божье требуется. И вы знаете, эта власть была у Илии. Он имел власть с Богом. Бог дала точно, слово к слову, точно он просил у него. То есть он был человеком веры и десновения, он был человеком необыкновенного мужества. И, братья, он знал Бога, он знал его волю, и он любил Бога. Он стоял и устоял установление и законы Божьи. Он шел против системы. Он не был руководимым общественным мнением. Он не говорил, потому что все так делают, я тоже так буду делать. Он не говорит, что все поклоняются таким образом, и я тоже буду тоже поклоняться таким образом. Он, несмотря на то, что никто открыто не поклонялся Богу, в это время он стоял за Бога, и он говорит, что нет, все равно вы все неправы. Есть Бог на небе, есть Троица, есть Бог Сын, есть Бог Дух, есть Бог Отец, и вы должны вернуться к Нему, вы обязаны все равно вернуться к Нему, и Бог проявит свою силу. Но, слушайте, в это время все шло против Него. Власть верила лживую религию. Все население верило лживую религию. И он единственный, кто стал против потока. И который говорит, все равно будет пробуждение. Все равно будет пробуждение. Все это изменится. И люди обратят свое лицо к Господу. Это то же самое, что мы делаем сегодня. Мы стоим проломе. Мы стоим проломе за Украину. Мы стоим проломе за нашу страну. Мы говорим, все равно, как бы это ни было. Люди пошли за деньгами, за материальные вещи сегодня. Но все равно Бог все еще скажет свое слово на Украине. Люди увидят, что Иисус жив, что будет пробуждение. Бог пошло свой огонь. Бог пошло исцеление. Наша земля исцелится во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Это то, что делал Илия. Он стал против потока. Он стал один человек. И он говорит, все равно будет пробуждение. Все равно будет изменение. Все равно Бог скажет свое слово. Все равно Бог проявит разницу между служащим ему и не служащим ему. Все равно мы будем знать, кто пойдет за Богом, где Бог и где фальшивый Бог. Братья и сестры, в это время тоже, и на Украине, я верю Богу, что всем откроются глаза. Что откроются глаза религиозникам. Что откроются глаза священникам и бабкам и все остальные. Что откроются глаза, интеллигенциям. Что откроются глаза правительства и парламента. Что есть реальный живой Бог. Бог, который любит. Бог, который прикасается. Бог, который разрешает проблемы. Бог, который поднимает. Бог, который заинтересован в нас. Бог, который любит свои творения. Аллилуйя. Я верю Богу за пробуждение на Украине. Я верю Богу. Я верю Богу за пробуждение на Украине. Будет пробуждение. И время придет, когда народ узнает, где истинные священники, где истинные пастыри, где истинное слово, где истинная церковь. И потом люди пойдут к этому Богу, Богу Израилове, Богу отцов наших. И мы вернемся. Мы будем поклоняться Господу ревностно, так как поклонялись наши предки. Мы будем поклоняться Ему, так как молились Ему наши предки, наши писатели. Мы будем молиться Ему, мы будем искать Его лицо, и Он исцелит нашу землю. Аллилуйя. Илия был человеком такого рода. Он был человеком десновения. Он был человеком веры. И слушай, я бы никогда в жизни не ожидал, что его падение придет именно таким образом.
Его не могли победить враги. Его не могли победить пророки, лжепророки. Его не могли победить цари и даже целые государства. Он шел против целого государства, против целой системы. Но слушай, что его победило? Разочарование. Разочарование. Дьявол его не мог поймать через чем-то не было. Но когда разочарование пришло, он сдался и убежал. Я не знаю, сколько побед ты уже одержал в свою жизнь. Но слушай, если ты не поддаешься, как на будущее, если ты не поддашься разочарованию, у тебя есть будущее. Если ты не поддашься разочарованию, у тебя есть будущее. Слушай, мне все равно, сколько ты одержал победу на прошлом. Мне все равно, сколько у тебя победы, сколько у тебя успехи, в бизнесе. Если ты сегодня останешься и разочаруешься, допустим, в своем служении, ты потерпи поражение. Если ты одержал огромную победу в политике, допустим, и ты придет в твою личную жизнь, и ты разочаруешься, говоришь, что я ничего не хочу, слушай, дьявол придет и уничтожит все то, что ты зарабатывал. Дьявол придет, уничтожит все, что ты добился, всю свою жизнь. Поэтому, если ты будешь иметь разочарование в любой области твоей жизни, ты никогда не сможешь наслаждать то, что Бог тебе дает. И ты потеряешь, все это потеряет сенс, потеряет смысл для тебя. Только потому, что ты в каком-то малом разочаровался. Я знаю молодую девушку. Я знаю, молодую женщину, которая работает в Верховном Совете. Она пришла сюда. Ей 50 лет. Не очень молодая. Но у нее была любовника, которую они встречали 10 лет. И она пришла в церковь, все заплаканная. Она не могла работать. Она имела прекрасную работу. Она попала в психиатрическую больницу. Она имела чудесные квартиры, дети, хорошие, прекрасные детей, которые она воспитала. Все хорошо, машина, служебные. И когда этот мужчина, который она любила 10 лет, ушел от нее, она была готова покончить с собой. Она пришла сюда, заплаканная все. Хотя бы слово донести до нее не доходит. Она просто ничего не слышит. Она жила в облаках. Я не знаю, где она жила. Слушайте, ее возят в психиатрическую больницу каждый месяц. Потому что она позволила себе пасть в разочарование только потому, что что-то не получилось в ее жизни. Из-за этого несостоявшейся любовь она перестала верить, что Бог имеет что-то еще для нее. Слушай, твоя жизнь в руках Бога. Ты не один. Не забудь это никогда. Даже если ты потеряешь все то, что у тебя есть сегодня, пока ты с Богом, Бог вернет тебе больше, чем ты имел вчера. Когда нет, разочарование приходит. Разочарование – это в принципе отсутствие веры. Когда у тебя потеряна вера в будущее, когда у тебя потеряна вера в хорошем, когда у тебя потеряна вера в живом, могучем Боге, который владеет сегодняшним днем, который владеет завтрашним днем, Бог, от которого зависит твоя жизнь, Бог, от которого зависит жизнь этого любовника твоего. Бог, который может все изменить, развернуть все в обратную сторону. Бог, который может сказать слово, и весь мир перевернется. Бог, который может все делать заново. У тебя не должна быть вера потеряна в нем. У тебя вера не должна быть потеряна в нем. У тебя вера не должна быть потеряна в этом Боге. Даже если все рушится, верь Богу, что Он восстановит. Он вернет 100 раз, 10 раз больше, чем то, что ты потерял. Даже если все рушится. Поэтому Он не Бог. Как Он это сделает? Я не понимаю. Потому что мне самому невозможно это делать. У меня самому не получится это делать.
No поэтому я не полагаюсь больше на себя. Поэтому я больше не надеюсь на свою силу. Поэтому я надеюсь на Него, потому что Он Бог. Его пути неисповедимы. Его пути никто не знает. Его пути не мои пути. Когда я не нахожу пути, Он находит 100 путей в это время. О, Масаму, Сокатая! Я запрещал духа разочарования. Я запрещал духа разочарования в каждом человеке. Я иду против духа разочарования именем Иисуса. Я повелеваю всякое безкураженности, разочарование покинуть этим людям во имя Иисуса. Вот! Верь в будущее. Верь в Бога живого. Верь в том, что твоя рука, твоя жизнь в Его руках. Верь Богу, в том, что Он поставит звезды. Звезды не падают, не сваливаются с неба. Он поставил луну, луна не падает на нас. Солнце не сваливается. Они все висят. Если Он может это делать, Он в контроле над моей жизнью. Он в контроле над моей ситуацией. Он изменит все. В свое время Он сделает все хорошо. Он сделает все хорошо. Он сделает все хорошо, но в свое время. Слушай, почему ты разочаруешься? Твоя проблема в том, что Бог не делает все то, что ты просишь в твое время. Бог не делает, Бог не любит работать по твоему расписанию или по моему расписанию. Бог, поэтому Он Бог. Он хочет, чтобы ты истратил все то, что ты есть, у тебя есть, и то, что ты можешь, и Он хочет сделать, совершить все, сделать все хорошо, не в твое, но в свое время. В свое время. Так что жди Божье время, все равно будешь чудо. Жди Его. Жди. Жди Бога. Жди Бога. Скажи твоему соседу, жди Божье время. О, аллилуйя, аллилуйя. Да, Господь. А почему Он так поступает? Вы не почувствовали то, что я почувствовал. Я почувствовал, что дошло до кого-то. Иисус, разве это не хорошо? Бог в контроле. Он совершит то хорошее, то доброе, которое Он уже начал в твоей жизни. Но что же доброе Он начал? Он спас тебя. Это самое доброе. И Он это совершит, когда Он спасет всех, кто имеет отношение к тебе. Иисус Господь. Посмотрите эту историю еще раз. 19 глава. Когда Илья услышал об этой новости, слушай, катастрофа, трагедия. Как это угрожает? Ультиматум поставили на мою голову. Неужели я должен умереть? Хороший. Он потерял веру. Иначе говорю, как Бог мог такое допустить? Чтобы поставили, один день ему дали, 24 часа до завтра. Он говорит, если завтра не сделал, то и сами с тобой все. За 24 часа, что я успею делать? Конечно же, за 24 часа я не успел ничего делать, но он успел все делать. Он успел все сделать. Даже если остается один час до твоего приговора, Бог все еще мог изменить постановление. В твою пользу, конечно. Но что он сделал? Илья, 3 стих. Увидев это, то есть угрозу,
Он встал и пошел, чтобы спасти свою жизнь. И пришел в Версавию, которая в Иуде, и оставил отрока своего там. Слушай, услышал угрозу и пошел, чтобы спасти свою жизнь. Бог говорит, тот, кто хочет спасти свою жизнь, сохранить свою жизнь, потеряет ее. А тот, кто хочет, готов потерять свою жизнь, сохранить. Слушайте, внимательно то, что я сейчас скажу. Бог изделяет человека, у кого аритмия сердца, прямо сейчас. Это у вас сердце бьет не так, положите руку. Слушайте, что я сейчас скажу. Слушайте. Он хотел сохранить свою жизнь. И Бог говорит, тот, кто хочет свою жизнь сохранить, теряет. А тот, кто готов ради Евангелия, ради Бога, терять свою жизнь, кто сохраняет ее. Парадокс жизни. Слушай внимательно сейчас. Все абсолютно, что ты боишься терять, в конце концов ты теряешь. Слушай, все то, что ты готов отдать Богу. Слушайте меня? Все, что ты готов отдать Богу, ты сохраняешь и приобретаешь. Это Божий закон. И я вам это докажу. Как это случилось в жизни Илии. 3 стих. Увидев это, он встал, пошел, чтобы спасти свою жизнь. Братья и сестры, лишние усилия и напряжение, тогда, когда Бог тебе говорит, что стой и будь спокоен, она трата времени. Это лишнее усилие пошлет тебя быстрее уничтожение, разрушение, чем спасение. Слушайте, он хотел спасти свою жизнь. И дальше, а сам отошел в пустыню на день пути. И пришедший сел под можжевеловым кустом и просил смерти себе. В 3 стихе он хотел спасти свою жизнь. А в 4 что он делает? А он просил, он вроде бы убежал, чтобы спасти свою жизнь. Но после того, как он уже убежал, вместо чтобы он радовался, что все, слава Богу, я убежал, меня не поймали. Тогда, когда он уже убежал, безопасность, в его глазах, безопасность, все. Но тогда смерть наступила конкретно. Он начал просить за себя смерть. Но убей меня, или я тебя убью. Слушай. Дело в том, что когда он перестал верить Богу, что Бог способен его спасти, он решил сам себя спасать. Когда он решил сам себя спасать, он терял свою жизнь. Слушай, то, что Бог не сделает для тебя, никто не сделает для тебя. Тем более ты сам. Слушай, слушай, это серьезно. Если ты пробуешь, если ты уже пришел к Богу, ты просишь у Него что-то, ты молишься Ему, и ты думаешь, что Бог мне не дает. Он разрешит, Он мне не отвечает. Тогда тебе надо сидеть у Его порога, пока Он не ответит. Потому что если тебе уйти от Него, или с Его порога, куда тебе тогда идти? Если Бог не поможет тебе, слушай, любой вопрос, который Бог не решит, никто не решит. Наоборот, оно принесет быстрее смерть, быстрее разрушение. Потому что Илия перестал верить, что Бог способен его спасать. Он перестал верить Богу, что Бог не совершает эту ошибку. Напиши, твою жизнь никогда не перестал верить, что Бог спасет.
Isto Bog sou chamou de exmenit ou situação. Daí je passe no minuto. Isso já é. Daí je passe no minuto. Ne peresta Bogu da veria zashuda. No boy vremia. Не перестань никогда, не бросай надежду на Бога, не бросай веру в Бога, не бросай, что Бог. Слушай, есть как только что ты перестанешь верить в Бога, что Он может, то все прекращается. То ты быстрее начинаешь теряться и терять. Никогда не перестань верить в Бога. Тем более перестать верить в Богу, и начинать полагаться на свое усилие, на себя. Не совершай эту ошибку еще раз. Она уже была совершена или не повторяй его ошибку. Поэтому оно и написано, чтобы мы не повторяли эти ошибки. Слушайте, разочарование пришло, и он хотел себя спасать. Я вам скажу еще одну ошибку, которую он сделал. В этом 3 стихе написано, когда он решил, в 3 стихе, так, увидел это, он стал и пошел, чтобы спасти свою жизнь, и пришел в Савию, которая в Иуде, и оставил отрока своего там. Слушайте, братья и сестры, это очень важно. Он хотел себя спасти, и отправил его мальчика, его отрока, его сына духовного, отправи его от себя. Отправи его от себя. Слушай, когда у тебя разочарование пришло к нему, он разочаровался, что Бог может его спасти, поэтому он решил себя спасать. После разочарования, слушай, что идет следующее. После разочарования, слушай, что идет дальше. Ты катаешься вниз и... Слышите. После разочарования следующее, что дьявол начинает делать против тебя, это начинает тебя угрызать духом одиночеством. Когда когда разочарование приходит, следующее за это приходит разочарование во всем. То есть ты не хочешь ничего больше. Ничего не хочу, никого не хочу видеть, ничего не хочу кушать, ничего не хочу одевать, ничего не хочу, ничего не приносит мне радость, ничего не приносит мне радость или утешение, никого не хочу видеть, ничего не хочу. Слушай, как только что ты чувствуешь в себе разочарование, если разочарование подходит к тебе, делай обратное. Окружай себя людьми. Никогда не позволяй одиночеству. Никогда не позволяй духу разочарования тебе осуждать тебя. Чуждить или осуждать тебя. Сделать тебя одним. Никогда не позволяй духу разочарования очистить твое окружение и ставить тебя один. Ты должен тут же прибежать к братьям, прибежать к сестрам, прибежать к верующим, звоним всем, кого ты знаешь. Говорю, что молитесь за меня. Давайте будем собираться, будем прийти на собрание, будем идти на домашние группы. Напротив, начни больше собираться с людьми верующими, людьми, которые наполнены верой больше, чем раньше. Но Илия совершил эту ошибку. Он, вместо того, чтобы он больше людей еще окружал себе, больше людьми окружал себе, он отправил своего отрока. Кто из вас знает, что в одиночку тяжелее всегда справиться? То есть, он отправил его и стал один. Он уже даже избежал смерти. Он уже в безопасности. Но именно тогда настоящая смерть пришла к нему. Братья и сестры, всегда окружай себя людьми веры. Никогда не пытайся себя сохранить жизнь. Никогда не разочаруйся в Боге, чтобы доверять человеку или себе. Ты знаешь, ты должен всегда знать, что если Бог мне не поможет, никто мне не поможет. Я буду верить Ему до конца. Всегда верь до конца, всегда верь и всегда благодари Господу.
Еще один урок, прежде чем я закончу. Еще один урок. 5 стих и 6. И лег, и заснул под можжевеловым кустом. И вот ангел коснулся его и сказал ему: «Встань! Встань! Ешь!» И взглянул Илия, и вот у изголовья его печеная лепешка и ковшин воды. Он поел и напился, и опять заснул. И возвратился ангел Господин во второй раз, коснулся его и сказал: «Встань, ешь, ибо данная дорога перед тобой». И он опять уснул. Слушай. Вначале я говорил, как это человек, который закончил школу с золотым медалем, доучился до 2-го курса и бросил? Как это так? Как это бизнесмен, который заработал свой первый миллион и совершил самоубийство? Но как это так? Вы знаете, в Америке больше самоубийства совершается миллионерами. Как это так? Он победил много проблем. Он преодолел много неприятных ситуаций. И все-таки сдался. Как это так? Человек, который искал жену всю жизнь, нашел прекрасного человека, жена беременна, ожидает ребенка и разводится. Как это так? Разочарование. Слушай, верь Богу. Одна из причин, это то, что была причина для Илии. Он только что избежал и уснул. Он устал бороться. И он хотел уйти в вечность. Усталость духовная. Есть физическая усталость. Но усталость духовная отличается от усталости физического. Иногда есть время, когда мы просто устали, не физически, но духовно. Когда ты видишь, что ты устал духовно, ты просто молитва тебе уже не приносит радость или удовлетворение. То, что раньше, поклонение, которое ты приходишь в церковь раньше, ты получаешь наслаждение, кайф, здорово. И сейчас ты приходишь в церковь, поют себе. Или ты тоже поешь, ничего не дает, ничего не происходит в душе. Ты не получаешь наслаждение, ты не получаешь Божье прикосновение. Может быть, ты устал духовно. Раньше ты начинаешь молиться, так тебе наполнение такое, хорошо, легче стало. Сейчас ты молишься, по часу, по 2, ничего не делаешь. Слушай, и в жизни Илии он страдал, он вел такие войны, он страдал против таких вершин. И он просто устал. Слушай, бывает время, когда мы одерживаем победы, или мы сражаемся, просто нам не хочется больше бороться. Мы устали. Слушай, в это время тебе надо смотреть в лицо твоей проблемы. Тебе надо смотреть действительность в лицо и признаться себе, что я устал. Я не хочу разочароваться, потому что если ты продолжишь, ты можешь просто ломаться. Ты можешь просто говорить: я устал, мне нужно отдых духовный. 8 людей, просто иди куда-то, где действительно Бог действует. Иди, новая остановка, новое общение, не обязательно новую, перейти в новую страну, или новую страну отдых, новая атмосфера, новая духовная атмосфера, новая домашняя группа, новые люди, то есть, или просто уезжай куда-то и отдохни, и просто перед Богом, или где-то, где пробуждение идет, или где помазание, просто подойди к помазанникам. Пускай они помолятся за твои, пускай они просто, новые, и перестань, просто отойди в сторону в какое-то время, и просто отдохни. Просто накопляй новые силы, накопляй новые подкрепления духовные. Просто, может быть, ты захочешь пуститься, и несколько дней. Просто не работать, не тружаясь, а просто пуститься и отдохнуть, и просто молиться с людьми. То есть, и духовная усталость. Это еще одна причина, которая приводит к такое разочарование.
И это может привести к большому просто, падению. Братья и сестры, вы помните, о чем я проповедую сегодня? Разочарование, дьявольское оружие, уничтожение. Скажи, давайте всеми скажем, дьявол, укажи свою пассу на дьявола. Дьявол, пойми, ты разочарование меня не возьмешь. В семейном плане, в отношении моей семьи, я не буду разочароваться. Я не сдамся. Я буду верить Богу все равно. Даже если я устал, я буду все равно верить Богу за чудо. И я увижу Божье чудо. Бог изменит мои обстоятельства. Бог изменит мою ситуацию. Я верю Богу. Я верю Богу. Будет перемена. Будет перемена. Победа придет. Победа Божья придет. Я верю Тебя, Господь. Ты пришлешь мне победу. Аллилуйя. И ты скажи это сейчас. Давайте станем, скажем это в отношении во всем твоем бизнесе, твоем служении, твоей семьи, твоей личной жизни, твоей учебе. Подними свои голоса, музыканты, все. Подними свои голоса и скажи Богу: Господь, я благодарю Тебя за подкрепление. Я не буду разочароваться. Я не сдамся. Я не сдамся. Я не сдамся. Молись Богу. Молись Богу, братья. О, молись Богу. Молись Богу. Я не разочаруюсь. Я не разочаруюсь в моем служении. Я не разочаруюсь в моем призвании. Я не разочаруюсь в моем Боге. Я не разочаруюсь. Бог мне поможет. Бог мне проговорит. Бог избавит меня. Бог даст мне надежду. Бог мне даст направление. Бог спасет моего мужа. Бог спасет моего сына. Бог спасет мою дочь. Бог спасет мою жену. Я увижу Божье чудо. Я увижу Божье чудо. Молись, молись, молись. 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 Господь, мы верим в Тебя. Ты есть отвечающий Бог. Ты есть отвечающий Бог. Я прошу Тебя во имя Иисуса, чтобы Ты, God, подкрепил веру каждого из нас во имя Иисуса. Подкрепи веру каждого из нас. Подкрепи нашу веру, Господь, во имя Иисуса. О, будет перемена, будет освобождение. Придет освобождение, придет изменение. Мы верим в Тебя, Господь. Ты будешь действовать могущественно. Ты яви Твое чудо. Ты яви Твое спасение. Во имя Иисуса. Мы верим в Тебя, Господь. Мы верим в Тебя, Господь. Мы верим в Тебя, Господь. Мы прославим Твое имя. Мы увидим Твое спасение. И Твое имя прославится. Мы прославим, Господь. Во имя Иисуса Христа.